Друзья, привет! С вами компания Винником, и я Борис Гаськов, и сегодня мы поговорим про вина из Бордо, сделанные предприятием Андре Лертон. В продолжительное время вина из Бордо были символом качества, и каждый мировой винодел, который начинал делать вино, ориентированное на мировой винный рынок, в первую очередь был вынужден сравнивать свои вина с винами из Бордо. И Бордо было местом, где рождались новые технологии. Это было место, где происходили качественные, революционные скачки в виноделии. И сейчас, к сожалению, этот имидж Бордо, он немножко подзавял, потому что Бордо стало слишком коммерческим регионом. Регион делает очень много вина, и надо признать, что первую скрипку в нем сейчас рулят большие, подчас индустриальные компании, которые выпускают очень-очень много вина с прицелом выполнить сетевые контракты с большими торговыми сетями. В самом Бордо сейчас порядка 4000 разных виноделин, каждый из которых делает 1, 2, 3, а может быть даже 5 этикеток. И плюс ко всему очень много, еще раз, индустриальных компаний выпускают бесчисленное количество разных этикеток вин Бордо. Все они очень часто используют слово «шато» на этикетке. И иногда по праву, иногда просто слово «шато» — это некая часть фантазийного названия. И все это приводит потребителя в достаточно ступор, потому что очень много вин, которые похожим образом называются, и совсем не ясно, какой из них хорошее, а какое нет. И во всем этом огромном разнообразии вин становится очень сложно ориентироваться. И поэтому сейчас потихоньку потребитель отворачивается от вин Бордо и идет куда-то, где этикетка более понятная, более яркая, более доступна для понимания. На мой взгляд, это абсолютно незаслуженно, и Бордо продолжает быть местом, где действительно процветают высокие технологии с точки зрения виноделия, и Бордо продолжает быть местом, где делают очень-очень хорошее вино, просто нужно немножко глубже вникнуть в эту тему. Что нам помогает сделать компания Андре Лертон? Собственно, Андре Лертон — это человек, историческая персона. Он совсем недавно умер, буквально в прошлом году. Умер он в очень преклонном возрасте, ему было 90 с лишним лет. И он оставил после себя, во-первых, огромный вклад даже не только в виноделие Бордо, но и в мировое виноделие. А плюс ко всему он оставил после себя огромную семейную компанию, которая продолжает функционировать по его канонам. Сейчас компания контролирует порядка 11 разных хозяйств, сосредоточенных в разных регионах Бордо, преимущественно в регионе Писсак-Леонян. Семья Лертон, в принципе, это огромная винная семья, это одна из самых больших винных семей вообще в Европе уж точно, а возможно и в мире. И Андре Лертон представляет себя одну из ветвей этой семьи, и компания продолжает быть семейной. Сейчас, после его смерти, его сын Жак успешно вернулся из Австралии и возглавил компанию. Сейчас готовят новые стили компании, обновление стиля вин. Если сложить все виноградники, которые так или иначе принадлежат семье Лертон, виноградники будут не только в Бордо, они будут еще в Австралии, в Португалии, в Чили, в Аргентине, то получится, наверное, одна из самых больших, самых влиятельных мировых винных семей, которые, тем не менее, все равно продолжают быть заточены на качество. Да? Это семья, которая предпочитает делать именно качественные вина и не гонится за огромными объемами производства. Правила виноделия в Бордо очень консервативные, они очень редко меняются, очень мало кому удавалось их изменить. Эта система, здесь подвязаны очень большие деньги, огромный совершенно рынок, поэтому на всякий случай люди предпочитают ничего не трогать. Достаточно сказать, что классификация, которая действует в самом важном, наверное, в бордоском регионе, в Медоке, эта классификация была придумана в 1855 году и с тех пор практически не поддавалась изменениям. Хотя многие изменения давно назрели, и об этом многие говорят, но эта система не меняется и не трогается. Это как один из примеров консервативности правил виноделия в Бордо. И Андре Лертону удалось, представьте себе, дважды внести изменения в правила виноделия. Первый раз он внес изменения в правила апелласьона Антер-Домер, когда он убедил
соответствующие должностные лица в том, что в этом регионе лучше делать белые сухие вина, а не сладкие вина, которые там делали до этого. Второй раз им удалось даже своими руками создать новый апелласьон. Внутри апелласьона «Граф» он создал апелласьон «Писак-Леонян», поскольку увидел, что именно в коммунах Писак и Леонян сосредоточены винодельни самого высокого уровня из этого региона. И таким образом он создал апелласьон «Писак-Леонян», который сейчас является для Бордо практически символом качества, и, скажем так, дальнейшая вся жизнь Андре Лютона была неразрывно связана именно с этими апелласьонами, и он очень много сделал внутри него. И очень большая часть его хозяйства сосредоточена именно здесь. Когда мы говорим про вина Бордо, как правило, на этикетке в 90% случаев мы встречаем слово «шато». Слово «шато» с французского языка переводится как «замок». Не всегда это замок в нашем понимании с крепостными стенами, с башнями. Таких замков в Бордо, конечно, меньшинство. И для нас слово «шато» стало практически термином виноделия. Очень часто мы слушаем от виноделов испанцев, от виноделов чилийцев или от виноделов американцев, наша винодельня организована по принципу шато. Что они имеют в виду? Они имеют в виду совершенно отдельную систему виноделия, при которой винодельня и все виноградники находятся в одном и том же месте. То есть мы имеем практически как бы винодельню, окруженную со всех сторон виноградниками. Что является полной противоположностью, например, в бургундской системе, где есть винодельня, а отдельные виноградники могут быть разбросаны по достаточно большой территории. Что дает, конечно, возможность бургундцам упрекать бордосцев, потому что в Бургундии классифицируется как премьер крю или как гран крю отдельный виноградник, и у вас может быть маленький надел внутри виноградника, например, премьер крю или гран крю, а в Бордо классифицируется именно само хозяйство, то есть сам шато. И таким образом, если вдруг шато прикупил какой-то маленький виноградник или большой виноградник по соседству, этот виноградник становится автоматически частью классифицированного хозяйства. Почти все вина в Бордо так или иначе называются шато. Как нам отличить вина, которые сделаны непосредственно в замке, от фантазийных названий, которые придумывают большие негацианты? Как правило, всегда на вине из настоящего замка, из настоящего хозяйства есть надпись, что вино разлито по бутылкам именно в замке. Mise en bouteille au château. И только по этой надписи мы можем определить, действительно ли это вино из отдельного хозяйства или это просто фантазийная торговая марка. И как вся жизнь Андре Лютона может служить, собственно, иллюстрацией этого понятия шато, поскольку первое вино сегодня у нас, первое вино, которое мы рассмотрим сегодня, это Шато Бонне. И Андре Лютон говорят, что он родился в Шато Бонне, он жил всю жизнь в Шато Бонне, и даже он умер в Шато Бонне, и не знаю точно, но едва ли он не сделал это прямо практически в одной и той же комнате. Это место, где он еще раз родился и жил всю свою жизнь, и это шато расположено в регионе Антер-Думер. Когда Андре Лютон только начал делать там вина, еще раз, он был по правилам апелласьона, он был обязан делать там белые сладкие вина. И, к счастью, он смог убедить чиновников в том, что, пожалуй, в этом регионе стоит делать именно сухие вина. И сейчас у нас с вами есть прекрасное, совершенно классическое, абсолютно белое сухое вино. Андре Лютон, в принципе, создал компанию, которая в первую очередь известна своими именно белыми винами, что необычно, неожиданно, потому что мы привыкли вспоминать Бордо именно как регион больше предназначен для красных вин, мы больше встречаем красных вин. Тем не менее, сегодня, наверное, я хотел больше остановиться именно на белых винах из Бордо. Итак, первое вино Антер-Думер. Здесь полный бордоский бленд для белых вин. Это Савиньон Блан, Сэмийон и Мюскадель, но, конечно, с достаточно ярким преобладанием Савиньон Блана. Обратите внимание, что совершенно неожиданно для вин из Бордо бутылка укупорена винтовой пробкой, что на самом деле для вин, возможно, из Нового Света, из Новой Зеландии или из Чили, это совершенно нормально. Но для вин из Старого Света, а тем более из такого консервативного региона, как Бордо, это совершенно необычно.
Тем не менее, Андрей Лертон очень много сделал для популяризации винтовой пробки. Он провел очень много опыта с университетом Бордо, и даже он был готов окупоривать свои классифицированные белые вина под винтовую пробку, потому что считал, что для белого вина это только лучше. Ну, конечно, для классифицированных вин, для вин категории Гран-Крю, наверное, потребитель финальный не был готов воспринимать винтовую пробку, ему был нужен спектакль, штопор, пробка. А для вин, которые предназначены для текущего употребления ежедневного, все-таки Андрей Лертон настоял, и сейчас компания укупоривает такие вина винтовой пробкой. Винтовую пробку мы открываем очень просто, не нужно никак пытаться открыть ее, ставя на стол. Мы просто зажимаем ладонью капсулу и проворачиваем. И, пожалуйста, бутылка открыта. Что нам дает винт? Первое, нет корковой пробки, нет болезни пробки. У нас никогда вино не будет поражено этой болезнью, и мы всегда будем на 100% уверены в качестве вина и в его сохранности вина, которое у нас в бокале. А во-вторых, вина, которые сделаны легкими, свежими, цветочными, фруктовыми, они сохраняют свой вот этот вот юный, свежий характер под винтовой пробкой максимально долго, и таким образом даже выдерживается вино под винтовой пробкой совершенно по-другому, и вино, скажем так, оно гораздо меньше окисляется и сохраняет эту свою чистоту, свежесть и хрустящесть гораздо дольше. Сразу же нам бросается в глаза достаточно такой прохладный аромат Совиньон Блана, зеленый крыжовник, помидорный лист, какие-то травяные ноты, овощные ноты. И где-то далеко на фоне уже начинают проступать экзотические фрукты, немножко маракуйю, может быть, немножко цитрусовых. Вкус только поддерживает аромат. Очень яркие ноты фруктов, очень развитая кислотность, очень свежее вино. Вино, хотя оно относительно простое, мы начинаем с него дегустацию. Это вино, еще раз, на каждый день, тем не менее, оно очень долгое, такое пронзительное, и это вино может быть как отличным аперитивом, так и прекрасным сопровождением какого-то легкого ланча или, может быть, легкого ужина. Преимущественно, конечно, с морепродуктами. Это вино будет отлично с устрицами, отлично с кальмарами, отлично с креветками. У него очень широкий спектр применения, но также оно совершенно спокойно за счет своей структуры кислотности может выдерживать и птицу или белое мясо.